Здравствуйте, у меня зовут Анастасия, я администратор Рильной Это основной зал наш, где проходят наши мероприятия. Сейчас в зимнее время мы находимся только здесь. Летом мы выезжаем немножко на улицу и стараемся больше не Сколько человек в этот в основной зал у вас вмещается? Максимум? Около 200. Да. Вот сюда, на эту территорию. А? И как, как вы размещаетесь здесь 200? Сколько квадратных метров? сколько квадратных метров я вам не скажу. Не скажите, мы померяем. Ну, Сейчас плитку строим. посчитаем и померяем. Мы просто ставим стулья, и тут, там если хватает, ребята стоят. То есть и... без учета того зала 200 человек? Ну да, нет, с этим залом. А итого на этой территории плотненько, тесно вмещается. Ну Да, но это по регистрации. То есть не факт, что там больше, меньше. Ну вот регистрация зарегистрировалась, угу. самое большое количество, около 200 человек. Ну, смотрите, в Одессе я был импакт хаб, у них есть такое, да, помещение, то есть цены там ну, не очень дешевые. Для, вот я думаю, у в Красноармейске у вас это абсолютно все бесплатно. Да. А кто есть финансирование? Финансирует. У нас, мы эту существуем программу? как проект Львовской осветней фундации. Как? Мы существуем как проект Львовской Львовской фондации. Угу. Львов. Просто смотрите, я в Красноармейске изучил рынок, то, что сдается в аренду. То есть у нас ну, самые дорогие, наверное, в Украине цены на аренду, это от 80 до 100 гривен. То есть, если в такую цену аренду брать, и зал приличный, а это 30 тысяч квадратный метр. Ну, а в общей сложности просто разные, может быть. Ну, да, я, я так прикидывал. Ну, допустим, в этом хабе у них 540 квадратов, у них там 4 этажа, общая площадь 540 квадратов. Вот в Одессе мне очень понравилось. Ну, ох, вот я же говорю, там Красноармейск не потянет их не расценки. Ну, у нас, если я не ошибаюсь, около 216 квадратов. 216. площадь вместе со всеми теми, Ну, проведите экскурсию, пожалуйста. Ну, это наша библиотека. Тут мы собирали своими руками, с силами, с ребятами, которые нужны с кроматорчанами. Uh -huh. Книги. Вот. Многие писатели приезжали, присели, э, презентовали книги, оставляли. Это диваны, которые делают наша мастерская. Просим мастер невильная хата. Из, из... Да, из, здесь из европоддонов, обычно. Да, да. Вот. Дальше у нас... Ну, это, кстати, тоже их не изделивает. Uh -huh. А где они находятся? Тоже у вас где-то в подвальном помещении или uh -huh. где-то в другом месте. Да, раньше с ней, но теперь они приехали в полноценный цех. И зал, где можно попить эпохи, поиграть в устройственные игры, поиграть в остальных купол. Также мы сортируем мусор. Вот, и деньги, которые получаем из переработки этого мусора, даем на социальные проекты, как наставничество, работа с детьми и добрые деньги. Семьям и СЖО, тем людям, которые попали в какие-то кризисные ситуации жизненные. А да? вот, ты написал нечто такое больше проектом, Через дорогу от нас, находится Детский центр творчества Хартинка. То есть это тоже как подразделение ваше, да? Ну, не то, что подразделение, ну да, как немножко так. Переехали и начали работать только с... Самостоятельно? Ну, да. <laughs> Но мы друг другу помогаем, общаемся, в любом случае, одна команда. Вот просто в Одессе очень много посетителей, люди готовы платить за это деньги, чтобы в подобном, скажем, на подобной территории отдыхать. Да, есть, допустим, импакт мне, что у них там разделено. Есть хаб в подвале, то есть у них там и плотер есть, и 3D принтер, и... Ризограф, то есть в них есть все для того, чтобы полноценно заниматься, скажем, ну, рекламной деятельностью и прочее. У вас что-то подобное есть, чтобы человек прошел и осуществил это все, или пока еще нет? Осуществил что ну вот поняли, то есть лаборатория у них называется, это у них один этаж занят под это, второй этаж у них ну как антикафе, и третий этаж каворкинг. То есть а, у вас коммерческий проект вы говорите про цены сразу угу. мы не коммерческий проект проект к нам можно просто приходить и общаться с людьми читать книги сидеть там не знаю разговаривать с кем-то послушать лекцию или поучаствовать в мастер-классе угу. то есть у нас каждый день какое-то новое мероприятие мы работаем на развитие нашей молодежи и бесплатное развитие поэтому немножко мешка... раз вот я, я же говорю, я был в четырех местах подобного, да, то есть, ну, везде, везде эта привязка идет к коммерции. Ну, Абсолютно. Нет. То есть у вас нет это… Еще раз скажите, кто, кто финансирует это? ЛОВ, Львовская сеть Но сейчас я смотрю, людей у вас не очень много. У да? вас эпидемия в Краматорске ну как ну вы, и у, спит, у нас там, тоже. в тоже. области, да. И поэтому вы да, ограничили. А? Ограничили или люди сами не идут? Не, мы ограничились. У нас время посещения с 4 до 6. Угу. Ну а какие-то буклеты, есть у вас да, что-то еще почитать у вас. А что это за помещение у вас? Это что здесь? А офис, да? Тоже можно его чуть-чуть. Ну, это вообще как бы рабочее помещение. Да? Mm -hmm.